по под номером 796 э, постановление no. о введении в дополнительных платных услуг. Платные услуги начиная с прогулок, как бы сэнекс, пересдач и заканчивая там абсурдными такими вещами, как пользование библиотекой, все пользование интернетом, э, оформление дипломов и тому подобное. Вот. 12 числа прошлого месяца, октября, по всей Украине 20 тысяч студентов вышли на акцию протеста против этого за отмену этого постановления. Но правительство отменило только 8 пунктов из этого постановления, осталось еще близко 22 пунктов. Какие именно 8 отменили, вы можете сказать? Ну, я не, ну, сейчас не вспомню все, но, по крайней мере, пункт о плате за М отменили. Точно? Ну, как бы самые одиозные, самые кричащие такие пункты. Вот. На сегодняшний день остались, э, ну, осталось множество неприемлемых пунктов, такие как э, пользование общежитиями третьими лицами, э, такие как э, плата за, за диплом, за то, чтобы изготовили студенческий билет, ну, ну такие, по мелочам в принципе, но тем не менее в целом они заставляют как бы, вывернуть свои карманы. Вот. И вот 11 числа сегодня по всей, ну, как бы планировалось по всей Украине, сейчас не могу сказать, какие города поддерживают, знаю точно Киев, знаю точно Полтава. Э, повторная акция э, за полную отмену этого постановления, за полную отмену этих 22 пунктов. Кроме того, э, в этих акциях выдвигаются требования ну, позитивного характера. То вроде Требования повышения стипендий, привязки их к, к, к прожиточному минимуму, требования повышения зарплат учителям, требования свободного выбора непрофильных предметов и тому подобное. Вот. И мы надеемся, ну в принципе всем вузов, всем фамилийских вузов ну, поддержали у нас нашу инициативу, там «Дети кризиса», у нас оригинальных инициатив э, в Киеве, Примадия, независимая студенческая, независимый студенческий профсоюз. Вот. Ну и вот сейчас ждем, пока соберутся ребята, и пойдем с сборным кабинету министров к президенту, э, к Верховной Раде, ну, с обращением за то, чтобы отменить это постановление, с обращением за то, чтобы вести, ну чтобы чтобы были исполнены данные требования, которые мы Скажите мне, пожалуйста, почему сегодня все-таки так мало студентов? Насколько я знаю, у нас десятки тысяч студентов есть Миллининского? Да, да, потому что, к сожалению, не было ну, достаточно времени, не было достаточно людей для того, чтобы нормально проинформировать. Очень мало ну, информации по этому поводу. Из телевидения, и с пресса не информируют. Мы своими силами постарались как бы, сделать, ну, что могли там. Раздавали листовки, агитировали и так далее. Но очевидно, кроме того, ну, есть же давление со стороны администрации вузов. Как бы не то чтобы там прямой запрет на, ну, на посещение данного мероприятия, но как бы некие такие... Косвенные угрозы в сторону студентов. Ну, вроде что там вам же сдавать, вам же учиться здесь дальше, будьте ну, благоразумны, не идите. За... Вот а как сами учителя отреагировали на это постановление? Ну, вот нас э, некоторые преподаватели из клуба ну, поддержали, ну, мы не будем называть должности а имени, потому что они администрация, независимые люди. Вот, э, некоторые преподаватели из КПК, вот, но, но в целом они не могут открыто выйти и сказать, но тем не менее, есть. Такая, какая поддержка ну, со стороны преподавателей, Скажите, а логическое окончание вашей акции сегодняшней в Хмельницком? Логическое окончание, но она оканчивается дело в том, что не в Хмельницком. То есть в Миницком это акция солидарности, акция поддержки, это ну, поддержки всеукраинской акции. Логическое окончание ее может быть э, ну, в Верховной Раде, может быть в Министерстве образования, может быть, ну, в кабинете министров. Мы передаем наше обращение. Мы будем Кому вы связываться регулярно. Мы передаем главе э, Министерства управления освиты в смысле, свиты, нашей области. Мы будем регулярно с ним связываться э, и ждать какого-либо хотя бы ответа. Вот, да. А мы вы пока к что... нему уже обращались за комментариями? Вот как что что? общественная организация? Мы или... подавали обращение к нему, да. Мы просили, вы получили, чтобы он ответ? вышел к нам. Мы... Нет, мы ответ не получили. Членом організації ФРІ, тому я вважаю, що є моїм обов'язком відстояти введення цих... Цієї статті, тому що я вважаю, що освіта це не та галузь, де треба знімати гроші тим більше зі студентів. Скажіть, чи доводилося вам давати хабар в начальному заході? Хабар? Ні, не доводилося. Я сама є відміни цього. І я за оцінками як таки мене гонюся. Тобто, ну, я, я не бачу що, взагалі в цьому сенсу. Я вчу те, що мені цікаво, що мені хочу. Не пробки! Бединок! Бежи! Знання, не товар, Універ! не база. Знання, не товар, Універ! Я пропоную нам зараз зачитати звернення до президента України Януковича, голови Верховної Ради України Литвина і прем'єр-міністра України Азарова. Повітно, затвердити його і всім нам підписатися, хто ще не підписався. Далі занести його начальнику управління освіти. День звернення. Ми, студенти та представники молодіжних громадських організацій міста Хмельницького, вкрай обурені ситуацією, що склалася в результаті прийняття Кабінетом міністрів України постанови номер 796 про затвердження переліку платних послуг, які можуть надаватися навчальними закладами іншими установами та закладами системи освіти, що належать до державної і комунальної форми власності, а також законопроекту номер 6194 про вищу освіту, що готується на розгляд у Верховній Раді України. Ми заявляємо, що такими законодавчими ініціативами ви, як керівництво країни, грубо порушуєте наше конституційне право на доступну і гідну освіту, стаття 53 Конституції України. Ми вимагаємо. Повного скасування постанови Кабінету міністрів України No796, законодавчого закріплення стипендій на рівні прожиткового мінімуму, підвищення заробітної плати викладачам, зниження цін на послуги їдалень, прозорості формування цін на навчання та проживання у гуртожитках, вільного вибору непрофільних предметів, публічної фінансової звітності на всіх рівнях системи освіти перед студентами. Цілодобового доступу до гуртожитків студентів, які там проживають. Пропоную проголосувати за дані звернення. Хто за? Прошу тоді тих людей, які тут не підписалися, підписатися. І надалі ми зачекаємо, з начальник управління Віктор Іванович спустився до нас. Якщо ні, ми вирішимо до нього, і вручимо йому урочисто дане звернення. Система образования выделяется все меньше и меньше денег. У нас почему-то все время расширяются силовые структуры, государственный аппарат и прочее, и прочее, и прочее. А Однако при этом сокращается количество это крайне медленно растут стипендии и даже не дотягивают до прожиточного минимума. Этот минимум и так настолько мизерный, что на него вряд ли кто-то проживет в Украине. Люди, которые его утверждают, не пробовали, видимо, на него прожить еще. Дотянуть стипендии хотя бы до этого размера, хотя бы до этого не... Он не голословно своих требований. Бюджет Украины в состоянии решить эту проблему и повысить зарплату преподавателям, и разгрузить это бумажная работа, работу, для того, чтобы лекции, для того, чтобы занятие превратилось не в пережевывание а жвачки, которую 40 лет уже живут практически без обновлений, которая неинтересна, на которую засыпаешь, которая в будущем никогда не пригодится, а для того, чтобы они получили зарплату достойную, имели возможность на эти средства заниматься научно, исследовательской деятельностью, для того, чтобы разнообразились системы образования, для того, чтобы... Отлично. Это неправда, у нас есть номер регистрации в вашей канцелярии. Сегодняшняя акция направлена против коммерциализации системы образования в Украине. Против за полную отмену постановления 796, за поднятие стипендий до Данную акцию организовали представители организации Free Fundas оригинальных инициатив и Дети Кризиса. Она проходит в рамках международного месячника движения за бесплатное образование, а также в рамках всеукраинской акции студенческое наступление. То, что разного рода политики пытаются оборовать студентов, пытаются отнять у него, не додать ему что-то, не то, чтобы повысить, а, ну, как бы, отобрать то, что уже есть, говорит о том, что дело не в персонале, и не в министре-табачнике, ни в министре-вокурщике, ни в премьере Азарове, ни в премьере Тимошенко, а в том, что в целом система не заинтересована ни в грамотных студентах, ни в студентах активных, ни в тому подобных вещах. На протяжении сегодняшнего и вчерашнего дня по ряду вузов в городах Хмельницкого, в которых, в которых проводилась как бы агитация, в которых предлагалось прийти на сегодняшнюю акцию, поддержать. Хотели также представители администрации, представители студкомов, правкомов и убеждали на эту акцию не приходить, не принимать в ней участие. Их... Свобода, ревность, студентская солидарность! Свобода, ревность, студентская солидарность! Свобода, ревность, студентская солидарность!

базар. Ну, бачите, стою разом с вами. Я не умею в руку рекричать, я просто стою для вас и вас потребую. Дякую. Добрый вечер. Добрый вечер, Кто старший, с кем говорит? Здесь, здесь старших нет. Здесь и приблизительно одного возраста. Просто в следующем. На сегодняшний день постановление 796 нет, не отменено полностью. Мы выдвигаем определенные требования. Это полная отмена постановления 796. Это повышение стипендий до прожиточного минимума. Это повышение зарплаты преподавателям. Это круглосуточный доступ в общежитие студентов, которые там проживают. Это прозрачный тендер и отсутствие на на пищу в столовых студенческих. Это прозрачная политика ценообразования, заплату за общежитие и за обучение. Это публичная финансовая отчетная система образования, начиная от факультета. Законодавчі закріпити стипендії. Так, підвищення заробітної плати, зменшення цін на послуги їй дали, формування цін на навчання та проживання в гуртожителях, вільний вибір непрофільних предметів, публічна фінансова звітність на всіх рівнях системи освіти серед, перед студентами, цілодобовий доступ до гуртожитків студентів, які там проживають. Ні, останнє требування, рівні, вибачте, ма. Але... А чому, Дуже, в Могілянській академії е така практика е вже дійствує і нормально. Ребят, це профілактика і злочинності, і правопорушення. Гуртожиток це є, скажімо так, грубо режимним об'єктом. І в першу чергу адміністрація бере на себе відповідальність за ваше здоров'я, за ваше скажімо так, моральне благополуччя і. Ми вам пропонуємо, як кажуть, продовжити діалог через день, два-три. Те, що ви сюди виклали, і допустимо цей лист ми відправимо, звичайно, зробимо все, щоб він потрапив в міністерство освіти. Але з іншої сторони, з іншої сторони, ми вам пропонуємо ще одне. Візьміть закон, проект закону про вищу освіту і припишіть зміни до цих статей. Те, що ви хочете, як на законодавцях, і ми. Підтвердимо, що це зміни пропозиції до закону про вищу освіту писали не викладачі, а писали разом, скажімо, управління, адміністрація вузів і студент.